Infiniti FX35. Стук в двигателе. Работаю на яме в гараже. Разбираю 4-й день. Неудобно. Вывешен мотор на лебедке. Достал привод левый. Открутил подрамник. Вот так вот. Открутил рейку рулевую. Висит на рычагах. Если кто полезет, лучше не лазить сюда. Передний редуктор. Крепление болтов. 1, 2, 3. Так видно. 4. Вот он. 5-й болт. А тут не видно. Тут еще 2. 7 болтов. Снять на кронштейн подушки. Вывесить мотор. Потом только можно будет снять передний редуктор. И вот у нас получается 1-й, 2-й, 3-й цилиндр. Переноску сейчас берем. Вот у нас 3-й цилиндр получается. Третий. 4-й. Вот видно, как они ходят. А вот 3-й. Это еще не все. Вот плохо видно. Ну вот этот не стучит, но тоже ходит. За работу беру 15 000 рублей. И все это еще обратно собирать. Редкостный геморрой. Будете делать сами, лучше не делайте. Будете проклинать все на свете.